Смотрите, вот с работы мы едем, да? Только выехали возле стройки, прям какие товарищи сидят. Один притаился, второй, третий. И вообще, по-моему, по барабене, что мы тут стоим. Как бы они... Ты куда, мужик? Смотри. Вот. Охрана природы, природоохраны следит не только за деревьями, но и за зайцами, походу. Только за людьми в Германии сидят, а за всеми остальными присмотрят. Так что приезжайте в гости.